Прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет. И увидел я святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос с неба, говорящий: «Сей скиния Бога с человеками, и Он будет обитать с ними». Они будут его народом, и сам Бог будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезней уже не будет, ибо прежнее прошло».